Эту будку мы сегодня продали. Она уйдет нашему покупателю. Она с открывающейся крышей. Будет сейчас дополнительной шторкой. Вот так вот она выглядит. Покрытие сверху гибкая черепица. Сделана она из сухого бруса. Сухого строганного 50 на 50. Обшита вся вагонкой. Внутри у нее фанера. Также тут мы проложили войл для того, чтобы не задувало нашу крышу.